Hello everybody, I'm sorry for not making videos. I've been really busy and right now I have some spare time, and in future I think that I'm going to make more videos for you, for everyone to take advantage of the new videos. So please, if you like this channel, subscribe to this channel, click the bell notification button, and please share the videos with your friends. And we're going to continue. Today we're going to talk about houses, about education, and speaking about grammar, we're going to start with grammar. Here is grammar. We're going to talk about conditional one and conditional two. I'll try to speak English more, but I'll also speak a little bit Russian just for my Russian listeners to take advantage of their lessons. Итак, сегодня будем говорить о условных предложениях. Начинаем с первого предложения. Это quick test. Кстати, седьмой quick test. I will study history at university if I get good exam results. То есть я буду изучать историю в университете, если я получу хорошую отметку на экзаменах. What do you have to pay attention? You need to first pay attention at the word if. After if, if you have the conditional sentence, если у вас условное предложение, то после if вы используете present simple. Вот, вы не используете will, как это делается в русских предложениях. То есть, когда я получу, это будущее. Вы здесь после if будущее не используете. Пожалуйста, не ставьте will. No, will after if. Forget about this if you have a conditional sentence. Instead of if, you could use when, as soon as, until, after, etc. So a lot of words after which you can't use will because this is a conditional sentence. This is the main clause. I'm gonna put M here. Main clause. Это главное предложение, потому что оно может самостоятельно существовать. То есть, какое главное предложение? Я буду изучать историю в университете. Да, это главное предложение. И дальше у нас идет условное предложение, при каком условии я буду это делать. При том условии, что я получу хорошую отметку. So here in the main clause you could use will. Will. I will study history at university if I get good exam results. Почему вы не можете использовать would? Would — это если бы, да кабы. You use would if you are talking about imaginary situation. You are sitting right now and you imagine, if I were rich, I would buy a really nice house, a really nice car, something like this. То есть, если вы используете would, вы говорите как бы, если бы, да кабы. Если бы я был султан, я бы сделал то-то, то-то, то-то. Здесь вы используете will, потому что это предложение, оно реальное предложение. Это реально может произойти. Когда вы получите классные результаты по экзаменам, вы реально можете изучать историю в университете. То есть, когда вы говорите о реальных ситуациях, используйте will в главном предложении. I will study history at university if I get good exam results. So, the next, number two. Do you really think you happier if you had more money? Do you really think? Ты реально считаешь, что ты был бы happier? Happy — это счастлив. Happy — счастливее. Здесь у вас была буковка Y. You change Y into ER. So happy, happier. Вы были бы счастливее if you had more money. Had — это когда бы у вас было больше денег. We are talking about hypothetical situation here. Здесь мы говорим именно о гипотетической ситуации. We are not talking about something that is going to really happen in the future. We are talking about now. Мы говорим о настоящем. Как мы знаем, что мы говорим о настоящем? А смотрите. Do you really think? Вот здесь. Это сейчас. Меня спрашивают. Ты реально считаешь? Сейчас. Прямо сейчас, да? Что ты мог бы жить счастливее, ты бы был сейчас счастливее. Поэтому что будет? Давайте смотреть. Do you really think you be happier, you will be happier, or you would be happier? Помните, я здесь вам сказал, что would — это бы. Do you really think you would be happier if you had more money?
Поэтому здесь будет would, вы говорите о настоящем. В первом предложении у вас will, потому что вы говорите о будущем и вы говорите о реальной ситуации, которая вполне возможно может произойти. А здесь это просто какая-то нереальная ситуация, вы представляете. Вот кому-то нравится... Someone likes imagining scenes, just if I were a king, if I were a president, if I were somebody, I would do this, I would do that. So these situations are they nothing but hypothetical situation, nothing more. Number three, you play the piano well until you practice for longer. So this question is tricky. Ты play the piano well, играть хорошо на пианино, until, до тех пор, пока you practice for longer, будете практиковаться больше. Practice — это практиковаться, упражняться, да, для того, чтобы научиться хорошо играть на пианино. You need to practice more. Вам нужно практиковаться больше, или, как здесь сказано, for longer. Practice for and time. Practice for longer. So, you wouldn't play the piano. Если вы скажете wouldn't, это будет звучать как вы бы не играли на пианино. You wouldn't play the piano. Здесь это не подходит. Дальше. You won't play the piano well until you practice for longer. You won't play. Это подходит. And you would play the piano well. Вы бы играли хорошо на пианино. Здесь подходит только второй вариант. Это B. You won't play the piano well до тех пор, пока. Until. You practice for longer. Смотрите, помните, я говорил, что у нас есть if, и после if вы не используете will в условных предложениях. Вот еще одно слово, until, после него нельзя использовать will. Помните, until не you will practice, а until you practice for longer. Четвертое предложение, the test start until everybody is quiet. The test start. Тест начаться, пока никто не будет тих, да? То есть, пока все не успокоятся, я не начну тест. Тест не начнется. Это как бы the teacher is going to have a test and the teacher doesn't like that everybody is super excited. So the teacher says, the test won't start. The test won't start. Won't start. Почему won't start? Смотрим. Мы можем сказать couldn't start. Couldn't — это не мог начаться. The test couldn't start. То есть пытались начать тест, но то свет пропал, то школу заминировали, то что-то еще случилось. So the test couldn't start — не мог начаться. Но здесь это не подходит. Почему? Потому что у нас есть слово until. При каком условии? При том условии, тест не начнется, пока все не успокоятся. The test will not, помните, won't, это will not. The test won't start until everybody is quiet. Number five. Could you phone Adriana? Вы можете позвонить Адриане before, перед тем, как you to lunch, please. Окей. То есть предложение такое. Вы можете позвонить Адриане перед тем, как пойти обедать, пожалуйста. Вот смотрите, вам почему-то нужна Адриана, вы заходите в какую-то контору, you go to some kind of an office and you ask to phone Adriana. But you, the person you are asking this is very busy and this person is about to have lunch. Собирается как раз обедать. Поэтому вы просите, could you phone Adriana before you go to lunch, please? Before you go to lunch. Почему? Потому что здесь, смотрите, could you phone — это просьба. Когда вы говорите просьбу, да, обращайтесь к кому-либо с просьбой, используйте could you, или would you mind phoning, или would you phone, или could you phone. Could you phone Adriana before you, перед тем, как you will go. Нет, will go здесь нельзя сказать. Почему will go? Потому что, опять же таки, условное предложение после if, после until, мы уже знаем, после before мы не используем will. Поэтому мы используем просто go. Before you go to lunch. Перед тем, как пойти. Не пошел обедать, а перед тем, как пойти обедать. Поэтому здесь будет go. Дальше.
If we a lot of money, we'd buy a house in the country. In the country – это в сельской местности, то есть за городом. Если бы у нас было больше денег, мы бы купили домик в деревне. Да? If we – мы говорим о будущем или о настоящем. Are we talking about future or are we talking about present? If we a lot of money now, yes, we're talking about present. But unfortunately, we don't have a lot of money now. But if we had, если бы у нас было много денег, мы бы купили домик в деревне. So if we had, because we are talking about present, мы говорим здесь именно о настоящем. If we had a lot of money, we'd buy a house in the country. Смотрите, здесь у нас есть слово we'd. Это зашифрованное would. Это оно так сокращается. We would buy. We would buy a house in the country. Number 7. It's really cold. We'll have lunch outside tomorrow. So we are talking about tomorrow. This is your prompt. Это ваша подсказка. Мы говорим о завтра. То есть мы говорим о будущем. В каком контексте? It's really cold. Реально холодно. We'll have lunch outside. Мы будем кушать, будем обедать на улице завтра. Здесь when it's really cold, когда будет сильно холодно, мы будем обедать на улице, как-то оно не пляшет здесь. If it's really cold, если when и if это, в принципе, одно и то же. When, когда будет сильно холодно, if, если будет сильно холодно. Но здесь есть еще прекрасное слово unless. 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 Это слово, которое имеет в себе отрицание not. Здесь уже есть отрицание. То есть вы говорите, если не будет холодно. То есть unless – это if not. If not. If not. Смотрите. If not. Unless означает если нет. If not. If it's not really cold, другими словами. Если не будет очень холодно, we'll have lunch outside. Мы покушаем на улице завтра. Number 8. I won't speak to her unless she apologized, will apologize, apologizes. Okay, I won't. Won't means will not. So, will not. I'm not going to speak to her. При каком условии? Unless. If not. Помните, да? Если она не извинится. If not. Здесь уже есть в слове unless отрицание. Unless she... И помните, что после unless, после if, после until мы не используем will. Will мы уже использовали здесь. Я не буду с ней разговаривать, пока она не извинится. Unless she apologizes. Здесь нужно также поставить, не забыть, s, потому что мы говорим о present simple. Present simple используется после if, unless, until, когда мы говорим о будущем, будущем, о реальном будущем. So here we have unless she apologizes. Мы не можем сказать apologized или will apologize, потому что will не используется. Apologized – это как бы, когда я говорю сейчас, если бы она извинилась, я бы тогда ее простил. Это по состоянию на сейчас. Вот сейчас она не извинилась, я ее не простил. Но я как бы, ну, если бы она извинилась, она не собирается извиняться, я бы ее простил. Вот, тогда было apologized. Number 9. They are staying in a rented flat. They find a house to buy. So they are staying. Here we use present continuous. Мы используем present continuous для чего? Для того, чтобы показать, что действие временное. То есть они временно живут в арендованной квартире. Здесь before, до, until, до, when, когда. То есть пока они не найдут дом для, ну, дом, который они купят. So, they are staying in a rented flat before. Before – это до 5 часов, до 5 августа, before какого-то времени. А здесь лучше сказать until, until, until they find a house, до тех пор, пока. Until означает до тех пор, пока. When – это когда.
когда они найдут дом, который можно купить, нет. Здесь будет until they are staying in a rented flat, until they find a house. Почему не подходит before? Потому что until — это до тех пор. Например, я буду ждать, пока она не придет. I'm going to wait until she comes. Не before she comes. Before — это перед каким-то моментом. Before I entered. Before I watched the film, I had read a lot of reviews. Перед тем, как посмотреть фильм, я прочитал много ревью. Ревью, да, обзоров фильма. Это перед тем, как что-то сделать. А здесь until they find a house to buy. Number 10. If I you, I would look for a better paid job. То есть, если бы я был тобой, я бы поискал работу более высокооплачиваемую. Да? Нельзя сказать if I was you. Понятно, что в прошедшем времени вы можете сказать I was happy. Да, я был счастлив. Но здесь вы говорите не о прошедшем времени, а об условных предложениях. Когда вы говорите об условных предложениях, то помните, что после if, когда вы используете past simple, это не обычный past simple. Это тот past simple, после которого после I используется were. То есть, если бы я был тобой, if I were you, по состоянию на сейчас. Потому что в таких случаях, в этих случаях вы говорите now. У вас, вы что-то планируете или о чем-то... Ну, то есть, вы, в принципе, гипотетически представляете что-то сейчас. If I were you, если я был вами, тобой, я бы, то есть по состоянию на сейчас, if I were you, I would look, я бы поискал более высокооплачиваемую работу, if I were you. Запомните, если бы я был тобой, if I were you, I would do something. So pay attention, you need to use would, я бы, I would, because you are talking about hypothetical situation. Number 11, what will we do? We can't find their house. So here, are you talking about now or are you talking about something that is going to happen in the future? Perhaps you are worried that you won't be able to find their house. Что мы будем делать, если мы не сможем найти их дом? Вы обеспокоены о будущем. Здесь вы говорите о future. Если вы говорите о future, тогда вы не используете would, вы не используете past simple, вы просто помните, что после if не нужно использовать will. So what will we do? Что мы будем делать? Это реальная ситуация. What will we do? I'm sorry, just a sec. What will we do if we can't find their house? Здесь будет обычный простой if, если у нас не получится найти их дом. Number 12. If we don't get to the concert early, we get good seats. If we don't get, смотрите, опять же таки, у вас есть if, вы говорите о будущем. Давайте переведем предложение. If we don't get to the concert early, если мы раньше не придем на концерт, у нас не получится занять хорошие места. Получить хорошие места, как здесь сказано. Get good seats. Я говорю о будущем, это будущее реально, потому что это реально, когда я приду, а все места заняты, когда я приду под завязочку, да, все места будут забиты уже. Поэтому я буду использовать conditional one, то есть реальные условия. В реальных условиях после if используется present simple, поэтому здесь мы используем if we don't get to the concert early, we get good seats. We don't get good seats, or we wouldn't get good seats, or we won't get good seats. Так как после if мы не используем will, мы его здесь не используем, но в главном предложении мы will можем использовать, и мы его используем, но мы используем не wouldn't, а we won't, потому что won't означает will not. We won't get good seats. Number 13. I wouldn't say it. Я бы этого не говорил. Wouldn't, смотрите. Я бы. Если бы, да кабы, я бы этого не говорил. I wouldn't say it if I think it was true. То есть я говорю сейчас, по состоянию на сейчас. Вот что-то я говорю, да? И
И тут же делаю ремарку. Я бы этого не говорил, если бы я знал, что это неправда. Если бы я думал, что это неправда. I wouldn't say it if I didn't think it was true, if I don't think it was true, if I am not think. So I wouldn't say it if I didn't think it was true. Here we have some prompts. It's past simple. We have wouldn't, so we are talking about present situation, and we are talking about imaginary situation. So I wouldn't say it if I didn't think it was true. Если бы я не думал, что это правда. If I didn't think, я не думал. Но я не думал не в прошедшем времени, а сейчас. Вот я бы сейчас этого не говорил, если бы я не думал, что это правда. Number 14. If the taxi comes soon, we are going to be late. То есть главное предложение это мы опоздаем. Мы опоздаем при каком условии? При том условии, что такси в скорости не приедет. И я говорю, если такси в скорости не приедет, ну помним, что после if мне нельзя использовать will, поэтому вот это won't, оно как бы не при делах. So if the taxi isn't come, нельзя так сказать. Почему? Потому что глагол нужно его отрицание поставить с do или с does, когда у нас глагол что делать там, ну не быть, а какой-то другой глагол, не be, а do, глагол do. If the taxi doesn't, so we have to use doesn't. If the taxi doesn't come soon, we're going to be late. Number 15. She'll be really pleased if she the exam. Она будет реально довольна, if she, здесь это she'll be really pleased. Это главное предложение. If she, это придаточное предложение. If she passed the exam, сдала экзамен, passes, сдаст экзамен или will pass. Will pass точно нет, потому что после if мы не используем will. So we shouldn't use will after if. So we choose between past or passes. But she'll be really pleased. We are talking about future situation, the real future situation. So we need to say if she passes. We need to use present simple after if she passes the exam. Number 16. What do you do if you won the competition? So here, if you won, you have the first form of the verb. It's win, and won is the second form. So this is past simple one, but I'm talking about now, right? Я говорю о настоящем времени. Do you do? Что бы вы делали, если бы выиграли соревнование? What would you do? Что бы? Помните, что would это бы. What would you do if you won the competition? Number 17. We'll have something to eat. We get home. Где у нас главное предложение? Главное предложение там, где у нас will есть. We'll have something to eat. Оно само по себе может существовать. То есть мы что-то покушаем, точку ставим. Оно чудесно существует. При каком условии? Как только мы get home, доберемся домой. We'll have something to eat as soon as, это как только, we get home, как только доберемся домой. Опять же таки, здесь мы говорим о будущем, о реальном будущем. После if, until, as soon as мы не используем will. Да, will здесь нет. As soon as we get home. As soon нельзя сказать, потому что как только мы доберемся домой, будет as soon as, не as soon и не as, а as soon as. As soon as, this is just the expression that exists. Number 18, I'll say goodnight to the children after I cooking. So, ну, здесь как бы обещание. Я скажу доброй ночи детям, пожелаю детям доброй ночи после того, как. After I, это здесь will, то есть здесь это главное предложение. I'll say goodnight to the children. А здесь слово after, как
которое ничем не отличается от слова if, потому что после after, так же, как и после if, нельзя использовать will, поэтому я скажу after I finish cooking. I finish cooking. Нельзя сказать finished, потому что finished – это вы можете сказать, если бы я закончил готовить ужин, например, я бы не остался голодным, если бы я закончил готовить ужин. 19. If you learned Chinese, you get a job in Beijing. So here we have learned. Learned is past. То есть здесь вы, если бы, если бы я изучал китайский, или ты, you, ты, да. Если бы ты изучал китайский, ты б, can, will, could, ты б мог бы получить лучшую работу в Пекине. Или просто работу. If you learned, you could. You could. If I do something, I could do something. Если бы я делал это, я бы смог. То есть здесь can, мы ставим прошедшую форму could, потому что мы говорим о гипотетической ситуации. 20-е предложение. Let me know, дай мне знать, as soon as. Смотрите, здесь, когда вы делаете тесты, when you do some kind of tests, pay attention to another sentences because they can be a kind of prompts for you. Why? Because imagine you made the wrong decision here and the wrong choice and you have chosen as soon. But here in this sentence you can see the correct form as soon as. So you need to really check the sentences that you have in your paper. Perhaps they are they have the answer that you need. Let me know as soon as Katie arrives. Почему arrives? Дай мне знать, как только Катя приедет. Дай мне знать. Здесь у нас мы можем также ставить imperative. Imperative – повелительное предложение. И потом ставить при каком условии, как только она приедет. As soon as Katie не will arrive точно, потому что после as soon as, после if, после until не используется will. Is arriving present continuous nonce здесь. Как только она приедет. As soon as Katie arrives. Итак, друзья, если вам нравятся мои видео, подписываемся на канал, ставьте лайки и делитесь с друзьями. А мы продолжаем. Дальше мы будем говорить о education and houses. So I did a degree at university. То есть я получил степень в университете. Дальше. We like our new. He's strict but fair. Нам нравится наш новый. Он такой жесткий, но справедливый. Strict. Это жесткий, строгий, fair, справедливый. Head teacher. Discipline. Subject. Ну, здесь... Here everything is easy because you have he, on, то есть on это discipline, это it, subject это it. И наш новый head teacher. Head teacher, in American English you have principal, то есть principal director, American English, head teacher, director, British English. The second sentence, she is completely honest, she never in exams. Она полностью, она такая честная, сверхчестная, она никогда не списывает на экзаменах, да? Какие у нас есть слова? She never fails. Fail – это проваливается. Она никогда не проваливается на экзаменах, но здесь честность ее ни при чем. То есть, окей, честная, не списывает и провалилась на экзамене. Cheats – это да, это cheat – списывать. She – так как у нас she, мы s добавляем. And she never studies in exams. Ну, studies – она никогда не обучается на экзаменах. То есть здесь наиболее... Правильное слово – это cheats. The third. He is a university pa-pa-pa. He has a degree in international law. У него есть степень по международному праву. He is a university graduate, pupil or student. Он университетский. Так как он уже имеет degree, he has a degree. It means that he is not a student anymore. He is not even a pupil, because pupil, this is the word that nobody uses right now, even in Britain. Everybody uses student, even if you go to school, you need to say student. And speaking about pupil, this is a child who goes to elementary school. And graduate, yeah, that's the word that you need. He's a university graduate. It means that he has
graduated from the university. Remember the expression to graduate from. So he's a university graduate. He has a degree in international law. Number four, I wouldn't like to go to a school. I like living at home. So you can have a look at the second sentence. If you have the second sentence, oftentimes you have the prompt, you have the key for the whole situation in the second sentence or in the first sentence, if you have two sentences. I like living at home. Мне нравится жить дома. I wouldn't like to go to, я бы не хотел ходить в state school. State school – это государственная школа, boarding school – это пансион, школа, интернат. И primary school – это начальная школа, которая в американском, английском называется elementary school. Здесь будет boarding school. Почему? Потому что boarding school – это школа-пансион, то есть школа, в которой дети не только учатся, но и живут. Number five. We always very well in school. We are never noisy and always polite to the teachers. Мы всегда очень хорошо в школе, мы никогда не шумим и всегда очень polite, вежливый к учителю. So we always study, very well in school. We are never noisy и polite. Это не относится к study. Мы всегда хорошо учимся в школе. Learn, тоже учиться, два одинаковые принципы слова. И behave. We always behave very well in school. Здесь говорится, что мы всегда хорошо себя ведем в школе, мы никогда не шумим и всегда вежливы. То есть слова noisy и polite, они относятся к слову behave, вести себя хорошо. Number six. I a lot before exams, so I can get good marks. A lot before exams. Много перед экзаменами я что-то делал, поэтому я могу получить хорошие отметки. I fail a lot before exams. Я проваливаюсь много перед экзаменом. I revise. Revise – это просматривать. И cheat – списывать. Здесь будет слово revise, потому что слово revise означает готовиться к экзамену, то есть готовиться к комплане. Вы берете старые конспекты, берете учебник, который вы уже прошли, да, и вы повторяете материал, то есть каким образом логика британцев какая, что чтобы подготовиться к экзамену, вам нужно повторить уже пройденный материал. И мы говорим, что мне нужно готовиться к экзамену, а они говорят, что мне нужно повторить многое. Да? I revise a lot before exam, so I can get good marks. Number seven. He was from secondary school. Secondary school есть elementary school, которая в британском, английском называется primary school. В американском это elementary school. Бак Симпсон именно ходит в elementary school. Есть secondary school, это средняя школа, и high school – это старшая школа. Так вот. He was punished from… Нет, from – это не punished from, failed from, провалился с… Expelled. Expelled – это его выгнали, его отчислили из secondary school and had to… he was expelled from… secondary school, and he had to have lessons at home. Ему пришлось заниматься домашним обучением, homeschooling, так называемое. Восьмое предложение. There are 30 pupils in my class at school, at university, at college. Ну, здесь, в принципе, можно что угодно сказать. Подсказка здесь будет pupils, потому что pupils – это только в школе. Только в Британии можно говорить. And you can't say pupils with university or college. Speaking about class, you can't say class with university because in university, at university you have groups, not classes. So group of students, yeah. There are 30 students in my group at university. But speaking about college, it could be class. But, you have pupils. It definitely works with school. Actually, right now it doesn't work with anything because people really use pupils seldom. They call students who go to school, they call students, not pupils right now. Number nine, I'm going to my school leaving exam next week. So, что я собираюсь делать? Я собираюсь мой выпускный экзамен на следующей неделе. Take
make или pass. Pass – это успешно сдать. I'm going to pass my school leaving exam next week. То есть, если бы у вас не было next week, можно сказать, я собираюсь сдать мой экзамен. I'm going to pass my exam. Just, I'm really sure. But here we are just talking about time. When are we about to take the exam? Take – это просто когда у вас будет экзамен. Я собираюсь иметь, да, взять экзамен на следующем, на следующей неделе. По сути, вы говорите, что у меня экзамен на следующей неделе. I am going to take my school leaving exam next week. Все, здесь take. Number 10. My parents really well, I think. My parents educated me, brought me up, punished me. Мои родители хорошенько, я думаю, что делали хорошенько. Educated me, дали мне образование хорошенько, brought me up, воспитали меня хорошенько, или хорошенько отшлепали. Punish – это наказывать, хорошенько наказали. Здесь будет brought me up. Почему? Потому что educated, в принципе, educated, reading, writing, science, все это в школе, да? Не parents, то есть parents занимаются education, но brought me up – это воспитание, то есть это когда учат values, да, ценностям, manners, манерам, то есть как человек должен вести себя в обществе, то есть это более широкий термин brought me up. Brought me up – это воспитать, upbringing – это воспитание. Вот. Так, дальше. Jenny's new house is... Здесь мы говорим уже о домах. Jenny's new house is in the ground floor, the country or the coast. Coast – это побережье. Но здесь, смотрите, у вас есть in. Когда у вас есть in, то уже нельзя сказать in the coast, да? И ground floor как-то не вяжется, потому что on the ground floor, on the top floor. In the country только подходит, в сельской местности. We keep a lot of our old stuff in boxes in the basement, ground floor or top floor. On the ground floor, как я вам сказал, ground floor на первом этаже, on the top floor на самом верхнем этаже, то есть на последнем этаже, и in the basement. In the basement – это в подвале. We keep a lot of our old stuff. Мы держим много наших старых вещей в коробках в подвале. The 13th. In summer, they have barbecues on the porch, entrance or patio. Ну, здесь такое интересное предложение. Летом мы устраиваем шашлыки on there. On there. Если вы знаете слово patio, то вы понимаете, что это именно будет patio. Patio – это с испанского языка, означает внутренний дворик. Да, courtyard. Но, в принципе, это такая, даже не пристроечка, это... место возле дома, где твердая поверхность, где можно сидеть, там есть стол и есть специальное место для шашлыков. Называется патио. Патио. Path – это дорога, entrance – это вход. То есть здесь патио подходит больше. 14. They always have fire in the living room in winter. это очень интересное предложение. Почему? У них всегда fire, огонь, но какой огонь? In the living room, в гостиной зимой. Wooden fire или chimney fire или wood fire. Когда вы говорите wooden fire, wooden – это adjective, это прилагательное. Например, wooden chair можно сказать. Можно сказать wooden staircase – деревянная лестница. Wooden table – деревянный стул. Стол. Wooden chair – деревянный стул. Wooden shelf, деревянная полка, wooden, это, то есть материал, мы говорим о материале, сделанный из дерева. Chimney fire, это когда у вас дымоходы, в дымоходе пожар, это нужно уже пожарников вызывать. Chimney fire, fire, это уже пожар будет. А wood fire, так же как gas fire, так же как coal fire, gas – это газ, coal – это уголь, это говорит о том, с помощью чего. То есть, что горит в камине? Вы можете отапливать камин с помощью дерева, и у вас будет огонь с дерева. То есть, там, где лежат бревна, они горят. И вы называете это wood fire. Если вместо бревен лежат
угли, вы называете это a coal fire. А если у вас газ горит, это gas fire. Все очень просто. Здесь we always have a wood fire in the living room in winter. Но помните, что если у вас wood fire, да еще open wood fire, очень сильно вы не согреетесь. Это очень маленький дом, вы одну комнату отопите. То есть это как бы используется камин для эстетических наслаждений. Всю, то есть комнату, да, вы нагреете, но весь дом вы не обогреете. Поэтому вам нужен central heating, какая-то central heating system с котлом, который называется, ну, например, furnace, это американский английский, или boiler, это британский английский. Все. So wood fire. Дальше. Number 15. The rooms are really big, so the whole apartment feels very spacious, modern, light. The rooms, комнаты реально большие, поэтому the whole apartment, вся квартира feels, ощущается очень spacious. Spacious — это просторая, да, то есть комнаты большие, вся квартира кажется очень просторой. Modern — это современный, light — это светлый, здесь не подходит. Дальше. You can have an open fire in this chimney, gate or fireplace. So, open fire — это означает открытый огонь, то есть вы буквально видите этот огонь, и вы даже рукой можете его касаться. So, you can have an open fire in this chimney. Chimney — это точно не подходит, потому что chimney — это дымоход, то есть вы не можете устроить какое-то что-то там, начать жечь в дымоходе. Gate означает ворота, да, или калитка. Gate. Fireplace — это камин. So, if you have a fireplace, если у вас есть камин, то, конечно, вы можете развести огонь, и он будет не закрытый, этот огонь. То есть есть wood burners, такое понятие. Wood burners — это как бы такая печка маленькая, которая имеет двери, вы можете закрыть эту печку, и у вас огонь будет закрытый. Ну, вы можете не иметь этой печки в камине, и у вас будет обычный камин, и там можете развести реально живой такой открытый огонь. Вот, но сейчас это запрещено становится везде. Чимны с дымоходы их блокируют, закрывают, чтобы их особо не топили. И все используют central heating with boilers. The top part of the inside of the room, как называется верхняя часть внутренностей комнаты, ceiling, roof, top floor. Ну, ceiling — это потолок, понятно, что оно и называется потолок. Roof — это крыша, да, мы говорим о комнате, в комнате нет крыши, есть потолок. И top floor — это последний этаж, то есть максимально верхний этаж, это топ floor, топ 5, там топ пятерка, топ — это верхний. Smoke comes out of this. Из этой штуковины исходит дым. Smoke comes out of this. Ну, balcony, да, если вы что-то будете палить на балконе, то у вас с балкона будет дым гнать. Но здесь мы говорим roof, крыша — нет, мы говорим о chimney. Chimney — это дымоход, chimney. Number 19, an area far from the city center. Как называется район, который отдален от центра города. Suburb — это окраина. Location — локация, это место расположения. Cottage — это как бы коттедж, да, коттеджный поселок. Понятно, это будет suburb. Suburb — окраина. 20, the highest level of a block of flats. So, the highest level of a block of flats. Самый большой уровень многоэтажек. Block of flats. First floor, ground floor или top floor. Конечно, будет top floor. Top floor — максимально верхний этаж. Максимально нижний этаж называется ground floor. От слова земля, ground. И ground floor у них идет в Британии, а потом идет, так же, как и в Франции, после ground floor идет только первый этаж. То есть наш второй этаж они будут называть the first floor, потому что первый этаж у них специальное слово ground floor. В американцев наоборот. То есть не наоборот, а так же, как и у нас. Есть first floor, есть second floor. Нет, не ground, ну нет, не ground floor. Сразу начинается первый этаж.
Вот. А у британцев сначала идет ground floor, и только потом этаж, который у нас второй, у них будет первый. Окей. Итак, дальше последнее. У нас pronunciation. Здесь ничего сложного. Full U, put U, full put и sta. А, study. Поэтому study здесь. Лишнее слово. University. Rules и stew. Тут yun, stew. Okay, university student. Поэтому rules будет. Here we have rude, true and pupil. We have rude, true, pupil. Pupil. The next. Put, none, subject. Here we have put. Because none, a, subject, a. We have put. So next, education, punish, music, edu, mu, a, punish. Here we have punish. And the stress, independent, independent, independent. So independent, pendant is stressed. Secondary. So secondary, the first syllable is stressed and the eighth decoration. So decoration, the first syllable, I mean decoration, the third syllable is stressed. The first balcony. So balcony, the first syllable is stressed. And semester. So of course semester. So thank you everybody. Thank you very much for your patience. Спасибо большое за терпение. Извините, пожалуйста, за длинную паузу. Постараюсь дальше делать новые видео. А вы, пожалуйста, подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки, делитесь с друзьями. Вот, это будет дополнительным стимулом для новых видео. Все, пока-пока.